Там работают тысячи людей. Они, по-вашему, не вправе знать ситуацию? Им не нужно сообщить? Господи. Перемотай. И что, трещина крупная? Полагаю, что в истории более крупных трещин не встречалось. И там повсюду платформы? И люди, разумеется. Сколько у нас времени? Черт. Она переезжает к нам с Одином. Правда? Да, Новая глава? совершенно новая. Каков наихудший сценарий? Сильно пострадает береговая линия западного побережья. Вся флора, вся фауна. Если повезет и что-то уцелеет, на восстановление уйдут сотни лет. Здесь за дверью мальчик, который вот-вот потеряет отца. Что-то нехорошее с папой. Приглядите за Одином. София в эпицентре? Давай! Перед нами задача чрезвычайной сложности. Такого никогда еще не случалось, и мы к этому не готовились. Стойте! София! Пылающее море.